Здравствуйте, вы на канале Союз побегает. И мы с Зайченкой тут. Вот, Зайченка, покажись. Да, тут. Пришли кормить ворон. Да, мы сейчас в Юрмале, мы в Латвии. Вот кормим ворон. И даже чайки. Ну, все-таки да, давай. Меня зовут Кокоша Коквашинская. Вы на канале Союз побегает. Подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии, ставьте лайки. Конечно, лучше, чтобы нас птички не обкакали. Вот, видите? Вот, видите, как их много. Соня, а ты корми. Сейчас будем кормить. Она снимает. Вот. Вы на канале Союз побегает 2. Этот канал, где я только на улице. Есть еще Заяц побегает просто. Вот, где есть только, где я только не на улице. Вот. Посмотрите, конечно, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, чтобы не пропустить другие видео, что я на улице. Смотри, Масюк. Найдется здесь какая-нибудь. Вот, сейчас мы кормим. Вот. Ты снимаешь или снимаешь? Да, воронам тут ничего не достается. Они не умеют. Да, чайки, конечно, шустрее. Вот мы покормили чаек, почти уже покормили. Вот Зайченка тоже кормит. А? Вот. Сейчас пойдем подальше. Все, мы покормили чаек. Зайченка, понравилось? Да, сейчас пойдем подальше. Сейчас я сделаю свой прыжок. Вот, я даже себя поймал. Коронный прыжок. Вот, Зайченка, ты тоже сделай. Сделай. Вот, ты тоже сделал. Ну, вон, мы вон, заканчиваем. Такой Масюк не хочешь? Ага. Сейчас. Нет? Мы заканчиваем наше видео. Оставляйте комментарии, подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки. До свидания. До свидания. Зайченка. До свидания, до свидания. Масюхи.